Да? параллельно по моей информации мне пожалуйста дайте пояснение у вас тарифы по воде я везде на всех совещаниях настаиваю на том чтобы были приведены тарифы экономически обоснованные предприятия не работали в убыток у вас 70 процентов покрытия водопостачания 77 процентов покрытия водоотведения и вообще 35 процентов в шестом году последний раз утверждался тариф на утримание прогулинковых территории. Да, да? Когда вы утвердите тариф? 20 месяцев. 20 месяцев. Это будет экономически обоснованно, это да. правильно. То есть, а как сейчас предприятие выживает? Вас, субсидирует субсидируют из бюджета? Ну, субсидии платят. Я говорю вам, дотации это местный бюджет. Дотация идет сейчас. 15. Или вы не выполняете какие-то. Разница тарифов сейчас нам платит поселковый совет. Поселковый совет. Правильно? Как вообще предприятие относится? В порядке есть вопросы, проблемы какие-то есть? Mm -hmm. Все в порядке. Mm -hmm. С той проблемой, которая была в этом году, разобрались, когда поселок был недели две, по-моему, да, сколько mm -hmm. без канализации. Mm -hmm. Все переделали, все. То есть, mm -hmm. эта ситуация вас чему-то научила, да, mm -hmm. Я говорю о том, что не стесняйтесь обращаться за помощью к коллегам. То есть любое предприятие готово а рядом, кто обслуживает, который помощи. Я имею в виду про человеческий фактор, что людей которые... Хорошо? <связываю> спасибо. Халавач, ну, вам теперь, говорится, основной наш, основная проблема нашего, нашего состояния дорог. Владимир Иванович, заступник начальника службы автомобильных дорог проезд в Харьковскую области. Да, правильно было замечание ваше. Мне приятно, что глава калинево района принимает активное участие и помогает всяческими способами э, филиалу, который расположен на территории Рудского района, даже э, Четыре дня назад была, по-моему, последняя сессия, которая также была выделена. Это, по-моему, Чернецкая сельская рада, в которой выделены больше 100 тысяч на дороги общего пользования этой сельской рады. Есть вопросы, но хотелось бы отметить одно, что дороги в районе строились больше ну, полвека, это точно назад. Последняя дорога, если мне помнится, я принимал участие даже в ее строительстве. Это было в 2006 году. Это было в подъезде у Сироярска, если я не ошибаюсь. За это время эти дороги, понятно, прошли уже ни в какие рамки не, не, попадают, так как они прошли уже определенные циклы поточно, капитального ремонта и так далее. Но опять же, разрушают его не легковые автомобили, которые двигаются у вас. Есть большегрузный транспорт, который идет, ну, будем так говорить, с огромным перегрузом. И как бы Раиса Александровна не пыталась сделать там ямочный ремонт, мы не исправим эту проблему никак. Поэтому в начале года были, были предложения э, к губернатору области, на которых он подписался с этими предложениями. Я не буду сейчас называть, вы знаете прекрасно, эти акции, и у вас есть эти списки, это и проколоты и так далее. Не хочу акцентировать на километрах и так далее. Это никому не нужно и, только буду утомлять. Но на данном этапе, в данное время, ни одного, вы знаете, Сергей Владимирович, ни один километр по поточному ремонту на данный момент не утвержден. Поэтому я только могу делать, только ямочный ремонт. И благодаря вашей поддержке, то, что вы поддерживаете, я думаю, по, по этой дороге, по которой вы, говорите, ехали, выполнил уже больше тысячи квадратных метров. Да, есть в районе 16 тысяч квадратов ямочности Это сумма большая, тяжело, но тем не менее поддержите и будет все хорошо. Ну, Михайлович, у вас должны быть, я думаю, графики. Есть какие-то? Есть. Расскажите. Есть чтобы, планы. Ну, допустим, Здесь присутствующие услышали, где вы планируете тоже хотя бы ямочный ремонт пройти. И еще добавлю. Вы знаете, у нас... Михайлович, я добавлю. То есть, да, состояние дорог Великобургского района теперь у нас на отдельном контроле находится. Потому что, если вы знаете, было большое интервью Игоря Ловича, 30 числа, и там один из вопросов поднимался, это как раз состояние дорог Великобургунского района. Я проехал, хотя бы просто ни одной бригады не увидел, которую бы спросить, может быть, в чем проблема. Я состояние финансовой службы знаю, как и вы. было бы показуха, если бы я не поставил... надо показуха. надо просто ремонт делать постоянно. Раиса Александровна здесь, у нее есть бригада работает. Они согласовывают постоянно с головой и как 13 школьных маршрутов. Расскажите, какие маршруты вы планируете в ближайшее время устанавливать, Хотя бы проезжаю его сделать. Значит, у нас, во-первых, у нас есть старый Салтов проколов. Второе, это харьков Волчанск, о котором мы э, вернее, э, извините, это Бурлук Волчанск, о котором здесь говорилось, потому что мы пытаемся уже второй год навести порядок, ну, не все так быстро. Проколот на Великий Бурук дворечный. Это вот у меня даже есть реальный план, который просчитан, который есть и будут, будет эта бумага у Евгения Демьяновича, я думаю, и глава узнает об этом, и весь район узнает. Да, есть вот, вот это вот как раз у нас проблемный вопрос, это садовод там, правильно, да? Это по участке э, Садовод, правильно, Виктор? За садоводом. За садоводом там 1,8 километров, да, правильно? За, за, за границей с Бургутским районом. Да, не с, который... с Бургутским, а с, э, с Буричан, да. Также здесь э, есть, ну, э, планы есть, э, реально, это это эта дорога будет... Э, уже на контроле, как вы сказали, все правильно, на контроле губернатора. Вопрос сейчас, вагоны заказаны. Ну, я думаю, что через полторы недели начнется там определенные виды работы. По поводу подготовки к зиме. Школьную маршруту. 13 школьных маршрутов. Раиса Александровна, у них, у них есть график именно по этим маршрутам, но я думаю, нужно сначала провести по порядок по госдороге, а буквально в августе месяце мы перейдем уже на школьный маршрут. Ну, школьный маршруты мы же понимаем, да, под особым контролем. Это даже не, не обсуждается. Не обсуждается. Да, до 1 сентября школьные маршруты должна быть обеспечена проезжаемость. Никто не просит автобаны сделать, все прекрасно знают, как финансируют свои автомобили. Ваша служба, надеемся на изменения в следующем году положительные. Надеемся, что в конце года Я будет создать... этим да. Этим... Да. создан будет дорожный фонд, куда целевые будут все деньги стекаться потом распределяться, в зависимости от того, сколько какая область дала да, от потому что ну, ни для кого не секрет. В 2015 году Харьковская область дала э, государственный бюджет сколько 1,2 миллиарда, да. да? 1,2 миллиарда всех сборов, которые должны были бы пойти на восстановление дорожного курса. Сколько мы получили? 110, 110 миллионов. 110 миллионов. Да. 110 миллионов вот, получили. 10 процентов от того, что мы дали. Есть, понятно. Поэтому надеемся, что ситуация изменится. И как заявил премьер-министр, с весны следующего года все, все, почувствуют, как начнут дороги восстанавливаться у нас. Ну потому что ямочным ремонтом уже ничего не У нас нарушено основание. Уже, уже ямочный ремонт не спасет. понятно. Есть какие-то вопросы? Есть, есть. Да, пожалуйста. Ну, давайте. Скажите, пожалуйста, великий бурок рубленая в ремонте у вас там ну, абсолютно ничего. я происходит. уточню вопрос. Вот эта организация, которая границу засыпала, тысячу вагонов вывезли в Чемпи, она разрушила дорогу, которая было время стояла, где давали целое mm -hmm. письмо, которое Путинские это Одесская организация. Mm -hmm. Mm -hmm. мы ее вычислили, нашли, нет, ну так они в дороги то входят, все равно в это входят. Самая дальнейшая, предграничная наша точка на сегодняшний день, мы, начиная от Альховатки... Как назывался организация, что возила? Альхов. Альхов. Там просто у нас на сегодняшний день, начиная от Альховатки до Рубленова, ни автобус, ни школьный автобус, ноль. На сегодняшний день ноль. Ну, сейчас и тем более, что у нас там есть семьи, многодетные семьи и приемные семьи. Семьи с детьми, которые приемные, взятые инвалиды по 6-5 по по человек. Они у нас через день, да каждый день бывают здесь в Бурунке, в в больнице. На сегодняшний день, для того, чтобы приехал из Рубленного э, поселок Великий Бурлук, нанимая частную машину, на частной машине нужно заплатить 500 гривен. Поэтому давайте этот вопрос каким-то образом. Километра. 54 километра. Еще вроде маршрут считается и проблема с пенсионером это скандал. 54 километра 500 рублей. 500 рублей часник. И нас на сегодняшний день, когда начинается зима, зима, у нас подвоз, подвоз хлеба, подвоз продуктов для школы опять же будет элементарно ноль. Поэтому давайте каким-то образом в этом году Давайте поработаем по этому вопросу. Записать. Хорошо. Потом отдельно. Я помню, да. Расскажите. Пожалуйста. Я хотел задать этот вопрос. Вот я хотел по хотел спросить именно как раз этот вопрос. Вы какие-то меры не собираетесь принимать? Ну, Потому что возили весной и уничтожили в эту дорогу. сторону границы Каменка. Сергей, то есть Андрей а, Григорьев, Владимир Владимирович, не в курсе дела, где они Сейчас, не сейчас уже перестали уже Ну Они не просто а елки-пороки, они подняли на ветру гору, выдали, все. поднялось, и ничего. Ну. Правильно, потому что везут не меньше вагона за спиной. Но служба автомобильных дорог, она же не может останавливать тот транспорт, который Но двигается в перерыве. А? Зачем такое допустим? Это ваша служба, дорогу делает. Это не наша, не наша служба. конечно, город не предпринимает, я прямо скажу. как только я не <нас>. сомневался, все эти транспорты исчез. Это просто организация <серкновения> отрабатывала чьи-то деньги. <серкновения> Выдавили все, вывезли. это да. то, что двигались эти машины. Есть работники, тогда были в ГАИ, полиции сейчас. Они не должны были допустить движение этих большегрузных машин. Ладно, это дискуссия уже на сегодня неуместная, дорога уничтожена, поэтому надо искать какие восстановления. А пути решения, я включу ее в план, это 100%. Процентов. Это даже не обсуждать. Но опять же, ямочный ремонт, если вы говорите, все прекрасно понимают, выдавлено основание. Если выдавлено основание, это делать только капитальный ремонт, понимаете? Ставьте ее на капу если будет создан дорожный фонд, чтобы она была в приоритете. Я Хорошо? Хорошо? Спасибо, да? Есть еще как вопрос? Сергей Владимирович, ну у меня еще такой вопрос будет. Потому что там, раз уже зашел вопрос по дороге, но там дорогу, дорога шла по границе. это... Земельные паи граждан. На сегодняшний день это тоже вопрос не решен. И есть 6, 6 гектаров э, пай, из этих 6 гектар пай 4 гектара это за дороги. На сегодняшний день этот вопрос тоже не решен. А я, я все равно Значит, Игорь Львович Райдин сказал, что в приграничных районах земли запаса резерва не отдавать. И там, где будет отчуждение под устройство границы, потом людям заменить. Даже Акадас эту землю раздал. Ну вы знаете, как он раздал. Он mm -hmm. он выделил эту всю. И сегодня нам надо людям заменить пои то, что пошло под государственную дорогу. И сейчас надо беседовать с тем человеком, кому геокадастр дал эту землю. Эта проблема действительно у нас есть. Надо им, тем, кто роздал в прошлом году, зная, что в позапрошлом еще районин сказал, как только был назначенный, что нельзя это трогать. Вот чтобы это заменили. Да, у нас где-то около 80 гектаров земли, нужно земли, чтобы компенсировать паи, которые пошло под устройство границы. Это... Нет, Я не думаю, не у есть. вас не меньше полномочий вот, не губернатора, этого. чем директор департамента жилищно-коммунального хозяйства и подготовка КЗП. Хорошо, давайте. Что у нас по на паспорту КЗП? Есть какие-то еще? Ну, Моє питання, можна саме задати питання? Відділу Чинська, районної державної адміністрації в мене теж питання по шкільному маршруту, а, чи включені план теж, щоб само зробити шкільний маршрут, аграршкика Артемінка. Потому что, если у нас уже начинается самодожжи, мы стараемся, мы не можем провести самолеты. Сильные маршруты, я сейчас вам открыл. Печенье. Печенье. вы рассказывали за, за а, Великий Бурлук. У нас интересуются печенье. Нет, все, э, все проработаны, все маршруты, все э, кураторы проехались. Было, было уже два проезда. Контрольно мы даже определились в объемах, какие... Суммы, какие повреждения у меня есть, вот я могу вам сейчас показать это. Именно по вашему маршруту. Я вопрос. Я сейчас не могу Я в вопрос. Я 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 вопрос. и вопрос. Я вопрос. Я вопрос. Я вопрос. Я вопрос. Мы вас попросили, дайте нам план финансирования дорог, чтобы мы могли 50% выделить на спецфинансирование. Вы нам, кроме утримания, ни одной копейки, ни по одной дороге... Тут вы сказали 750, а я вам Это... говорю, миллион 750 уже выделили. Это на утримание. Мы просили письменно. Для того, чтобы говорить о спецфинансировании, надо знать, сколько будет финансирования, определен Вот Салто возьмем. Салтов-Бурлук. Сколько вы на Санту выделяете? Вы выделяете 100 тысяч. Мы дополнительно тоже 100 тысяч добавим. Ну дайте нам за вашей подписью бумагу, что вы на нее выделяете эту сумму. И буду и я, и Раиса Александровна об этом знать. Ну так же нет. Хорошо, хорошо. Я понял что... ваше С может быть, если известно, какое финансирование. Понятно, да? Хорошо, присаживайтесь. So, right.